Всем здравствуйте! Сегодня мы с вами познакомимся с молдавской сказкой, которая называется «Фет Фрумос, сын охотника в царстве змея». Хорошего просмотра! Фет Фрумос, сын охотника в царстве змея. Сказывают, жили-были когда-то муж с женой, и свой человек большим охотником, равных ему не было. Да вот жалость, беда с ним однажды приключилась. Когда-то на охоте окружила его стая волков, и хоть многих перебил он, набежали другие, озлобясь, разодрали его на части в дремучем лесу, вдали от дома родного, оставив от него одни только косточки. Жена, не получив от мужа весточки, подождала, а потом залилась горючими слезами, омывая ими несчастье свое. Долго выплакивала она свое горе-горюшко и тоску по мужу, ибо должна была еще ко всему вот-вот родить. Так тянулось время, пока не пробил час и не зажегся в их доме свет новой звезды. Родила женщина сына. Теперь у бедняжки появилось утешение, было на кого и любовь обратить, ибо другого такого сына на свете не сыскать было. И нарекла она ему Фетфурмосом. Долго ли, коротко ли, сделался Фетфурмос сильным да красивым молодцем и как-то раз обратился к своей матери с вопросом. «Скажи, матушка, каким ремеслом занимался мой отец, чтобы и я нашел себе дело по душе?» «Ох, дорогой мой!» – запричитала мать. «Не надобно тебе заниматься его ремеслом. Много опасностей ожидает тебя на этом пути. Займись-ка лучше тем, чем все люди вокруг». Фетфрумос послушался совета матери, но недолго мирился с этой мыслью и вскоре снова стал настаивать, чтобы мать поведала ему правду. То ничего не оставалось, как все ему рассказать. «Промышлял твой отец, дорогой мой сынок, охотой, но не вздумай и ты заняться ею, ибо заплатила я с лихвой за прибыли от этого ремесла». Парень, как и все парни, не принял всерьез слов матери. Едва прослышал он, что отец был охотником, и сам решил сделаться им. Смастерил себе лук, стрелы и на другой день утречком отправился на охоту во широкую степь. Как-то охотясь, обошел он вдоль и поперек окрестные леса, прибрежные рощи, холмы и поля и дошел до необыкновенного леса. На серебряных деревьях сверкали жемчужные листья, а посреди леса увидел он поляну, красивую-прекрасивую, всю усеянную цветами, розами, маками и пионами. В самой середине поляны озеро, каких мало, берега из белого мрамора, вода как слеза, пересчитать можно все камешки на дне. Солнце светит ярко, на дуновение ветерка, а вода теплая-притеплая. Сладко затрепетало у парня сердце при виде всей этой красоты. Медленно обошел он озеро и собрался уж в обратный путь, как слышит вдруг: фрр-фрр, 3 птицы опустились на берег озера. Фетфрумос укрылся и только хотел стрелу пустить. Птицы взмахнули крыльями и вмиг обернулись 3 девицами необыкновенной красоты. Лица нежные, волосы золотистые, и бултых бросились прямо в воду. Купаются, плавают, ныряют, любо-дорого глядеть на них. А парень-хитрец за кусты украдкой тихонько зашел, крылья дев нашел, спрятал за пазуху и пустился в обратный путь. Вышли феи из воды, а крыльев нет. Стали искать под кустами, в траве, да век ищи, не найдешь. Одна дева, что поглазастей, увидела на траве след молодца, и пошли все 3, глаза в землю, последовав вдогонку за ним. Торопятся, перегоняют друг дружку, не разбирая ни гор, ни дол, но и молодец, знай себе, вышагивает.
Прошли они добрую половину пути и увидели Фетфрумоса на горизонте. Одна фея, что постарше, заговорила нежным голосом. «Лист пиона резной, горный парень, постой, ты постой, оглянись, к нареченной обернись». Замедлил он шаг, обернулся назад, чтоб посмотреть, кто идет за ним. Только оглянулся, фрррр, два крылышка вмиг вылетели из-за пазухи и молнией взметнулись к одной из дев, превратив ее, как в сказке, в птицу, которая легко поднялась в небо. Фетфрумос понял колдовство песни, опустил голову, стянул потуже рубаху у ворота и, решив больше не оборачиваться, пошел дальше. Да недолго прошел, другая дева затянула печальную песню. Лист чамбера золотой, паренек молодой, что в лес наш пришел, мой покой увел, эту песню мою для тебя я пою. Ты иди, не торопись, да в пути задержись, чтоб цветам цвести, чтоб любви расти, чтоб не чахнуть мне в злой печали тоске. И пела она так нежно, так задушевно, что листья в лесу шептались, и родники прояснились, солнце свой бег замедляло, алмазы в цветах зажигало. Фетфрумос не оглядывается, и дева не умолкает. Лист пиона красный, что делать, не знаю, видно, я напрасно слезы лью, страдаю. Песня все приближалась и так околдовала Фетфрумоса, что он едва переставлял ноги. Не зря же говорится, дереву судьбой назначено давать плоды, а песни зажигать сердца людей. Повернул он голову назад, и вторая пара крыльев вылетела у него из-за пазухи. И пока на ресницы его навертывалась слеза, дева-птица была уже далеко в синеве небес. Стоит Фетфрумос с широко раскрытыми глазами, на сердце горечь, обида в душе не помещается. Подумал молодец, что третью пару крыльев уже ни за что не упустит. Тронулся он снова в путь. Слезы льет, траву ими орошает. Как прошел долину, запела и третья дева, чаруя своим голосом все вокруг, так что даже травы заколыхались в такт этой песни, и каждая почка тотчас распускалась, и ветки листочками вмиг покрывались. Лилась песня плавно, как родниковая вода из подножия холма. Лист ореха, лист зеленый, соком жизни напоенный. Знаешь ты лишь, как тяжка и горька моя судьба. Я в тоске, но не по дому, а по страннику чужому, что пришел из дальних мест отдохнуть в волшебный лес. Идет молодец, идет, остерегается, а песня девы льется с еще большей страстью. Сердце, ты устала биться, обернися быстрой птицей и лети к нему, лети, что есть мочи, догони. Догони и средь дороги упади ему под ноги. Этой песней, моей болью, тронь его, зажги любовью. Горы рушились от силы этой песни, может быть, и сердце молодца не выдержало бы, коли б не поторопился он ступить на порог дома своего и отворотить дверь. Едва вошел он в дом, фея замолкла и встала за ним, статная, красивая, с улыбкой на устах. Поклонилась молодцу, протянула ему руку. И была она краше гордой царевны, словно дочерью солнца была. В изломе бровей блеск солнечных лучей. На шее гибкую, как лоза, надела свои украшения луна. По платью цветы разлились с майского поля. Полюбились они друг другу и без долгих уговоров стали к свадьбе готовиться. Когда столы были убраны и свечи зажжены, пригласили они множество людей, своих всех родных и близких, чтоб все вкусили радости молодых. Закатили большой пир, и началось невиданное веселье. Танцевал жених с невестой, плясала вся молодежь так, что земля из-под ног уплывала.
Невеста танцевала легко, как перышко, то проносилась, словно вихрь, то так отплясывала по кругу, что оставляла всех с разинутыми ртами. Люди смотрели и удивлялись. «Мей, мей, вот это плясунья!» А фея в ответ: «Коли вернул бы мне жених крылья, плясала б я во 100 крат красивее». Стали все гости просить жениха отдать ей крылья. «Пусть пляшет, а коли вздумает улететь, неужто мы ни на что не годимся, не поймаем одну птицу?» — кричали ему со всех сторон. Ничего не оставалось Фитфрумосу, как вытащить крылья и отдать ей. Девица приложила крылья к плечам, руки к бедрам, и как лист тополя под дуновением ветерка закачалась, заколыхалась, закружилась, что юла, глаза же молнии заметали. Все не сводили глаз с нее, а невеста прошлась дробью по краю круга, подалась быстрехонько к центру и вдруг бах ударилась озимь. Не успела бы искра вспыхнуть, как обернулась она птицей и полетела вверх все выше и выше. Жених схватил лук, натянул тетиву и стал прицеливаться. Птица же, учуяв беду, перекинулась через голову и обернулась кукушкой. Тогда и молодец выпустил лук из рук, ибо есть такой закон у охотников. Стреляй в любую птицу, только кукушку, упаси бог, не трогай. Загрустил жених, закручинился, кукушка же снизилась, сделала круг и так ему молвит: «Молодец, молодец, коль увидеть меня пожелаешь, приходи в золотой дворец, что стоит в золотом лесу». Сказав это, опять поднялась ввысь, пока не сделалось пшеничное зерно, потом смаковое зернышко, а вскоре синева небес и вовсе скрыла ее от глаз людей. И отправился Фитфурмос в путь-дорогу. Шел, пока не пришел к месту, где свирепствовала такая засуха, что, казалось, горит самое сердце земли. У одной горы повстречалась ему лачуга, на заваленке которой сидел старый-престарый дед, борода, что сено копна, худой и бледный с лица, зато мудрый на слова. «День добрый, дедушка!» «Добро пожаловать, молодец! Присядь на заваленку, отдохни с дороги да поведай, что задумка занесла тебя в эти дали, какая любовь и кому заставила топтать эти дороги, шагать по пустынным нашим местам. Ищу по белу свету золотой лес с золотым дворцом». Думал старик, потом плечами повел. «Многое видел я на своем веку, про многое слышал. Да что-то не припомню, чтоб кто-нибудь говорил мне про этот лес. Но коли уж попал ты ко мне, попробуй помочь и узнаем, куда идти следует». Поднялся старик, встал перед домом, вытащил из-за пазухи фуер, и как свистнул один раз, горы пригнули свои вершины и стали сбегаться, слетаться со всех сторон звери, птицы, мухи и другие лесные жители. Собралось их видимо-невидимо. Когда уже некуда ступить было от них, старик спросил: «Дети мои, вы столько носитесь по белу свету, не видали вы золотой дворец, что стоит в золотом лесу?» Козочка ответила: «Как раз оттуда иду, отец». «Тогда проводи молодца, укажи ему путь». «Ох, отец, коли б и хотела, не смогла бы указать дорогу. Невиданная засуха и суша эти места, трава высохла, не найдешь нигде и капли воды». Однако повеление есть повеление. Пустилась козочка с молодцем в путь-дорогу, повела его по тропам нехоженным, по местам скалистым до вершины холма, откуда простиралось уже ровное место, выжженное засухой. «Теперь держи путь только вперед, не сворачивай. Когда глаза твои увидят край земли, считай, что пришел к золотому дворцу, что стоит в золотом лесу», — сказала ему козочка на прощание. Пошел Фитфрумос дальше и увидел пустынные места.
Ничего живого вокруг, только увядшие сады и выжженные солнцем поля. Вдалеке горел какой-то огонек. Он подошел ближе. Несколько чабанов доили овец в ореховые скорлупы. Были у них и подойники, но они давно рассохлись. Некого было доить в такую сушь. Чабаны сказали ему, что с тех пор, как увел змей фею-фей из золотого сада, иссякли все родники и источники в их местах, высохли реки и озера, и все, что росло и зеленело, засохло на корню. Узнав, куда держит путь странник, чабаны дали ему фуер. «Возьми, молодец, сослужит он тебе добрую службу в пути». И Фет-Фрумос снова пустился в дорогу. Шел, долго ли, коротко ли, и приходит к царству змея. Перешел рубеж и смотрит вокруг с удивлением, будто совсем на другой земле очутился. Трава росла сочная, по пояс цветами вся, как ковер уткана, деревья стояли рослые, раскидистые. Видя такую красоту вокруг, поднес Фет-Фрумос ко рту фуер, и потекла дойна, восхваляющая эту благодать. И тут из лесов вышли к нему из своих берлог 3 волка и 3 медведя, охранявшие границы Змеева царства. Пришли, чтобы съесть Фет-Фрумоса, таков был приказ их хозяина. Но услышали его игру и забыли обо всем. Слушали волшебный фуер и не могли наслушаться. Потом окружили его волки и медведи. «Послушай, удалец, если ты еще поиграешь нам, все будет хорошо. Если же нет, возвращайся, потому что нам велено растерзать в клочья любого, кто перейдет границу этого царства». «Что ж тогда?» — ответил им Фет-Фрумос. «Я бы сыграл вам во 100 крат краше, но вот беда, фуер у меня сломался. Если вы отважились помочь мне вытащить сердцевину из 100-летнего дуба, тогда-то сыграл бы я вам от всей души». Пошли волки и медведи и отыскали дуб. Огромный, толстый, привели к нему молодца. И как рубанул тот по дубу палашом, раскололся дуб посередине. А Фет-Фрумос сказал: «Хватайтесь скорее за края трещины и тяните в стороны, а я высмотрю сердцевину». Сунули волки и медведи свои лапы в трещину, а Фет-Фрумос вытащил быстренько палаш и зажало всех зверей в дубе так, что не могли они ни лапами шевельнуть, ни дерево повалить. Оставил их всех Фет-Фрумос, как в капкане, и пошел дальше. Шел и достиг рубежа другого царства. Не успел сделать и 3 шагов, как выходит ему навстречу черный араб с саблей обоюдоострой. Как прошелся саблей по низу, отрубил ноги Фет-Фрумосу, взмахнул посередине, отрезал ему руки. Когда же скинул саблю, чтобы отсечь молодцу голову, не пришлось ему это делать, упал Фет-Фрумос. Недалеко от того места, где он упал, был источник. Пришел молодец в себя и покатился к нему, чтобы спить воды. Наклонился, потянул в себя воду, а она уходит, не дается. Это же была змеева вода. Напрягся он тогда и ухватился зубами за самую главную ключевую жилу, прикусил его крепко-накрепко, так что взмолился родник: «Отпусти, ох, отпусти, молодец!» «Не отпущу». «Отпусти, сделаю все для тебя и дам, чего только не попросишь». «Сделай, чтобы отросли у меня руки, такие же, как были прежде». «Быть посему», — сказал ключ, и вмиг выросли у Фет-Фрумоса руки, такие же, как были прежде. Снова просит ключ, умоляет: «Отпусти меня, молодец, умоляю, умираю от боли». «Не отпущу, пока не отрастут у меня и ноги, такие же, как были». «Пусть исполнится твое желание», — сказал ключ, и выросли у Фет-Фрумоса и ноги. Напряг он мышцы тогда, уперся ногами в землю и стянул еще крепче ключевую жилу.
Чего ты хочешь, молодец? Зачем мучаешь меня? Скажи, как одолеть черного араба. Глотни 3 раза воды из того места, за которое держишься зубами. Глотнул Фитфрумос воды 3 раза, как велел ему ключ, и таким сильным сделался, что заколыхалась земля от одного его дыхания. Отправился он в путь, и снова выходит ему навстречу черный араб с саблей. Как схватил его Фитфрумос, как швырнет озимь, выпала сабля из рук араба, и 3 часа слышно было, как входит он с завыванием в земную твердь. Вот как. Стал Фитфрумос держать путь к Змееву дворцу и шел по лесам тенистым, по лугам цветистым, через долины зеленые, рощи птичьим пением полные, и приходит ко дворцу, что на солнце смотрит и не меркнет, так красив. Вышла на порог фея-фей и говорит: «Хорошо, что ты пожаловал, Фитфрумос, но лучше, если бы ты не приходил все же, потому что погубит тебя змей-собака». Едва успела это проговорить, летит палица драконова, стукнула в дверь, оттуда на порог и опустилась на свое место, на гвоздь. Фитфрумос как схватил ее, как швырнет обратно, если б не ударилась она о грудь змея, улетела бы дальше. «Трудные гости ждут меня, видимо, дома», – проговорил змей. Вошел он в дом, увидел Фитфрумоса и спрашивает: «Как хочешь биться, молодец, в рукопашную или на саблях?» «На саблях или в рукопашную, все равно мой верх будет». И стали они биться. Как швырнул змей молодца на землю, затряслась под ним земля. Теперь настал черед Фитфрумоса. Кинул он змея озимь, ушел тот в земную твердь, только чуб остался торчать над землей. Однако выбрался змей и закричал: «Волки, медведи мои, скачите сюда, с хозяином вашим беда!» Швырнул Фитфрумос змея еще раз, и снова ушел змей вглубь земли, только чуб остался торчать. Но закричал еще громче: «Черный араб, где ты? Хозяину твоему плохо!» Но кто мог услышать его и прийти на помощь, если над черным арабом рушилась земля, а волков и медведей цепко держал дуб? Когда в 3-й раз кинул Фитфрумос змея, 3 дня погружался тот своем в земную недр, да так и не вышел и поныне. И заструилась вода из пересохших источников, зазеленели поля, снизошла благодать на всю землю. А Фитфрумос вошел во дворец, и что оставалось ему делать? Взял он за руку фею-фей, превратил все змеи в богатство золотое яблоко, воротился домой, и стали они жить-поживать, да добра наживать. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До новых встреч!